Едем с Аней на выставку собак сегодня. Аня, скажи, куда вообще мы едем? Что это за собачки? Какая там выставка будет? Я знаю, есть монопородные выставки, многопородные. Расскажи. Да, сегодня такое большое мероприятие. Несколько клубов организовали в одном месте свои выставки. Поэтому должно прийти много участников. Монопородные выставки тоже будут, и спешалти, и так что... И это будет новое место, посмотрим, что за новое место. Да. Так что все впервые у нас тоже. Понятно. А как часто выставки вообще проходят? Да практически каждые выходные. То есть иногда какой-то клуб даже организует? Так у нас клубов много, и каждый может там то один раз в год проводит выставки, то 2 раза в год. Так что практически каждые выходные можно ездить по выставкам. В общем, мы сегодня увидим очень много разных красивых Я надеюсь, собачек. что там много народу подъедет. Аня, скажи, пожалуйста, а любая собака может принять участие в выставке? В выставке могут принять участие собаки, у которых есть родословная. Вот. А дальше мы смотрим, если собака здорова, она не хромает, то да, приходите на выставку. Вот как мне понять, что я могу принять участие в выставке со своей собакой, если у меня есть родословная, купила ее у заводчика? Ну вот как я могу понять, что там, меня пустят на выставку, вообще всех пускают? Даже если мне кажется, что он самая лучшая у меня собака, но там у него какое-то пятно там не такое, его вообще допустят до выставки или дисквалифицируют? Так вот ты сходишь и узнаешь, дисквалифицируют тебя то есть только так, да? Заранее никак. То есть ты можешь, конечно, сходить к своему заводчику и сказать, что, знаете, что-то я тут решила сходить на выставку. Если уж совсем криминал, заводчик скажет, знаешь, это вот пятно тебе не простят, да, не трать деньги. Вот, да, или там... Вы же хотели подешевле. Какая такая выставка? Вот, да. А так сходить, да, просто, получить опыт, да, интересно. Не обязательно же все время после этого ходить. Так разочек можно сходить, посмотреть, как что у нас. А к тебе вот как к хендлеру приходили собаки, владельцы приводили ли своих собак, и ты видишь, что там совсем бесперспективная собака, а они говорят, нет, мы хотим, давайте обучим, давайте сходим на выставку. Было такое? Нет? Обычно просто подготовка много занимает и времени, и сил, и денег, и поэтому обучить-то можно, конечно, а весь запал теряется, когда вместо каких-то титулов, оценки отлично, там еще чего-то получаем оценку очень хорошо, понятно, что какой смысл тратить деньги, да, когда результат нулевой. Поэтому, если очень хочется, то можно сходить, да, и получить какой-то свой опыт. Давай вернемся к перспективным собакам, которые вот красивые, заводчик говорит, точно будет чемпионом. Скажи, пожалуйста, что делать начинающему владельцу вот такой собаки, который хочет ходить на выставки, который настроен на победу, ему заводчик сказал, что у вас супер собака, прям очень перспективная. И вот что ему делать с этой собакой? Вот он завел щеночка, ему 3 месяца, и он точно знает, что он будет выставлять его на выставках. Что первым этапом ему нужно сделать? Искать хендлера или искать кинолога сначала? Или что? Чтобы не упустить время и чтобы максимально комфортно и качественно подготовить свою собаку к выставке. Вначале надо нормально вырасти, да, то есть мы не сразу в 3 месяца, это еще никто на выставке не ходит, да, нормально растем, нормально развиваемся и смотрим, да, как что у нас получается, да, можно не обязательно форсировать какие-то события, можно спокойно идти в какой-нибудь детский сад, заниматься у кинологов, да, воспитанием, потому что надо опять же помнить, что выставки это проходящее, а наша жизнь с собакой, она 10-15 лет. Да?
Поэтому нам первично, чтобы у нас были хорошие отношения с собакой, а уже потом выставки, там потом какие-то спортивные, если не выставки, то спортивные мероприятия. Вот, а потом, конечно, самый идеальный вариант, если вам так повезло и вы купили шикарную собаку, спросить у заводчика, да, а кому бы нам пойти. Потому что если заводчик в вашем городе, он сразу и присоветует и зал, в котором можно заниматься, и хендлеров, с которым можно заниматься. Потому что обычно хендлеры передаются. Кстати, проверенных людей. Да, проверенных людей. Потом же тоже хендлеры некоторые специализируются на породах. Ясно, что выставлять чихуахуа и дога это немножко разные навыки нужны. Да? У хендлеров тоже какие-то есть свои предпочтения. Поэтому лучше спросить у заводчика. Если заводчик в каком-то другом городе, да, или там, может быть, не знаю, за границей, и не знает никого в вашем городе, вот тогда уже сложнее. Ну, надо прийти на выставку, посмотреть, как выступает ваша порода, посмотреть, кто ее выставляет, может там переговорить, да, и опять же посмотреть, нравится, не нравится человек, и идти к нему заниматься, да, и надо понимать, что это не одно, не два занятия, это такой же навык. Может быть, если прям вы серьезно настроены, значит, это, ну, не пожизненный такой вот фитнес, да, а, по крайней мере, на вот эту вот карьеру, на этот промежуток времени, который вы хотите заниматься выставками. А с какого возраста и по какой возраст обычно выставляют собак? Щенки начинаются с 6 месяцев, есть еще бэби, но это прям, ну, как бы, я бы не рекомендовала бэби, потому что выставка все-таки она мероприятие такое шумное и стрессовое, и устроить своей собачке стресс в совсем юном возрасте, оно нехорошо. Поэтому, ну, где-то вот, да, сейчас щенки с 6 месяцев начинают и до конца, да. То есть 8 лет у нас ветераны, ну вот кто-то после ветеранов еще тоже выходит на выставки. А вот смотри, я как специалист по поведению собак, я все время всем рассказываю, насколько важна социализация щенка, насколько важно там до 4-5 месяцев со щеночком побывать везде. И я вот так предполагаю, что если владелец собаки хочет свою собаку выставлять, я бы ему, наверное, даже бы порекомендовала хотя бы один разочек в период социализации посетить выставку, не с утра до вечера там сидеть, а просто приехать, чтобы щеночек там вокруг походил, понюхал и увести его, да, там буквально там максимум на 10 минуточек. Как ты на это смотришь? Это хороший вариант? Вот это прям прекрасный вариант. Это вот для всех, да, неважно, есть родословный или нет родословный, прийти и просто именно побыть немножко в шуме, немножко в гамме, немножко в такой вот обстановке, да, и вот буквально на 10 минут прийти посмотреть и уйти, чтобы минимум было стресса, да, это прям хорошо. Да, и надо учитывать еще, что у нас 3 месяца прививка, да, плюс берем карантин, то есть не надо сразу в 3 месяца бежать на выставку, то есть это тоже учитываем, что все-таки там, где много собак, там есть опасность цепить чего-нибудь. Ну, можно же там и не знакомить собачку, да, с другими. Можно просто на ручках, да. Да, просто чтобы она посмотрела. Да. Не надо пихать своего щенка. Не надо. Нет, это прям вот не собакам, надо. Не надо ходить. Но зато, кстати, выставка, это, мне кажется, самый классный вариант, чтобы щенок за раз увидел много разных собак. Худых, шерстяных, там, не знаю, тонких, толстых, на длинных ножках, да, на коротких ножках, чтобы потом он их смог идентифицировать как собак, когда встретит их на улице, ну да, но мы просто, запечатлеть. Помним, что маленькое количество стресса полезно, большое количество стресса не полезно, да, поэтому, конечно, не надо идти всех собак обсматривать, а так, да, пройти что-нибудь, просто посмотреть. Да, если совсем маленькие, можно и на руках, чтобы не затоптали, не обидели, потому что, опять же, это ваша зона ответственности, чтобы с вашим щеночком ничего не случилось. А спокойно пускают? То есть мы вот сейчас приедем, не надо никакой пропуск, ничего на выставку, мы просто зайдем, посмотрим. Даже билеты не надо. О, да. Вообще супер. Друзья, смотрите, даже если вы владельцы собак, с которыми не собираетесь ходить на выставки, или вы владельцы беспородных собак, в
период социализации сводите своего щеночка на выставку, чтобы он просто посмотрел, понюхал, познакомился, побыл вот в этой вот выставочной суматохе. И все, и уезжайте домой, и погуляйте, разгрузите щеночка, и будет вам счастье, 100%. Потому что период социализации очень важно собаке показать, какой наш мир разнообразный, сколько собак разных размеров, пород, шерстистости существует, чтобы уже когда щенок подрос, он не испугался на улице собак и мог относиться к ним адекватно. А это эксперта зависит, кого вообще экспертов приглашают, как их выбирают, я не знаю, кто может стать экспертом. Слушай, ну видишь, сейчас сложно, да, из-за политической ситуации. Мы тоже попали под санкции, потому что заграничные эксперты к нам боятся ездить. Приедешь судить в Россию, и потом тебя не пустят судить в Европе. Вот, поэтому у нас судят либо дружественные нам эксперты, либо наши. Вот. А экспертам, да, надо идти на курсы РКФ, Российской кинологической федерации, учиться, сдавать экзамены, сдавать знания каждой породы, там такая защита происходит. И постепенно вот так вот накапливать свою копилочку разные породы и будут тебя приглашать судить. И опять же, есть судьи, которые судят, у кого-то там одна группа открыта, несколько групп открыт, да, мы все в курсе, что у нас собаки разделены по группам породным, и вот кто-то самые опытные, все группы открытые, они называются all-раундеры. То есть люди, которые могут судить все породы. Короче, когда вы приезжаете на выставку, будьте готовы вот к такому безумию. Столько машин. Пока собак не видать, одни машины. И нам пришлось остановить машину подальше, потому что уже совсем нет мест. И вот это вот все, то, что стоит на обочине, это все приехали на выставку.